что? Дим, что ж мне еще-то такого сказать? Что видео-то хорошее получилось? Что маме сказать? Может, потанцевать тут, я не знаю. Может, мамы, они же танцовщицы, мамы, они же актрисы. Сказку-то надо красиво рассказать, правильно? Чтоб ребенку было интересно. Вот мамы, они актрисы. Мамы, они же самые лучшие актрисы вообще, я вам скажу. Это самые лучшие вообще актрисы. Мама, она и смешная, мама, она и грозная иногда бывает. Она кричит, она может и плакать, и смеяться, как непонятно кто мама может. Чего она смеется? Вот смотрю на маму, она смеется все время. Чего она смеется? Чего она меня вообще кусает постоянно? Чего она меня целует особенно? Ребят, ну в попу целовать, это вообще самое последнее дело, непонятно. И она меня все время нюхает. Вот я не пойму, чего-то нюхать-то меня? Я что? Я ж духами не пользуюсь, а она меня нюхает все время. Она меня все время обнимает, все время, да? Я ее щипаю, она говорит, не щипай меня. А я люблю ее щипать. Я тоже ее научился нюхать сразу, причем. Она все время мне говорит, что делать. Это просто иногда невыносимо. Я говорю, нет, мама, не буду я. Я не буду делать то, что ты говоришь. А потом думаю, правда, чего это я не делаю то, что она говорит. Она ж умная женщина, она ж уже образованная, с опытом. Надо слушать маму, оказывается, да, Дим? Скажи, я слушаю свою маму иногда. Я иногда слушаю мамку-то свою. И ты, мам, свою маму тоже иногда слушаешь. Я видел, как ты с бабушкой разговариваешь. Ты считаешь, что ты самая умная? Мам, ну ты же есть самая умная, правда? Я ж тебя слушаю, я ж на тебе-то учусь. Ты ж у меня самая эмоциональная, мам. Ты ж у меня самая прекрасная вообще женщина в этом мире. Ох, мама, мама. Мамочка моя. А с тобой вообще очень весело играть. Я с тобой люблю играть. Ты меня все время щекотаешь. Ты меня все время кусаешь и делаешь животику. И я все время смеюсь, как ты играешь со мной. И эти прятки, в прятки мне вообще очень нравится играть. Не пойму, кто придумал эти прятки. Мам, ты что ли придумала в прятки? Ну, знай, это самая лучшая игра в прятки. Игра в прятки. Я вот играю и понимаю, что все игры, мам, которые ты придумала, это самые лучшие игры. Вот правда. Вот нет такой игры, мам, которую ты придумала, и она плохая. Они вот все хорошие, когда ты рядом есть. Они все веселые, когда ты со мной играешь, мама. Мамочка моя любимая, мамусечка. И кисточки, и каштанчики, все это мои любимые игрушечки. Когда ты рядом со мной играешь этой лопаткой, которую я тебе даю, а ты кривишься и все равно играешь в нее. И еда у тебя вкусная, в принципе, я уже поменьше плеваться стал. Ну, еще, мам, ты хорошо поешь мне. Мне нравится, как ты поешь мне колыбельную. Я ее уже почти выучил. Вот так она звучит. Я ж тебе напеваю, ты ж помнишь? Я ж тебе тоже помогаю петь, да, мам? Ну, в общем, мне нравится, когда ты поешь, мам. Ты вообще у меня очень серьезная певица. Ты вообще, тебе надо идти в конкурсы участвовать. Ты у меня актриса очень смешная. Мне нравится, когда ты копируешь меня. Мне нравится, когда ты меня ловишь с дивана постоянно, когда я падаю. Мне нравится. Мне нравится, когда ты смеешься со мной и надо мной. Мне нравится.